Тебя еще не задушили, папич это, папич то. Нет, братан, не задушили. Всю жизнь мне это говорят, всю жизнь. Я маме говорю, мам, там, смотри, вот я там, допустим, что-то там, блядь, замок повесил в саду. Она говорит, хуйня это все. А ты видел, сколько у папича ПТСа? Вот, я там, допустим, раз там где-то пошучу в компании. Они такие, Санек, у тебя, конечно, неплохо получается, но если тут вместо тебя папич сидел, мы бы вообще со смеху усались. И так всю жизнь идет вот это, знаешь, какая-то тень такая, да, на мне вот постоянно какой-то неполноценности, что ли, испытываю. И, конечно, тяжело. Тяжело, ребята, тяжело. Я как сын маминой подруги, блядь, папич в моей жизни.